034, мы над точкой. Понял, начинайте работать. 032, набрасывай своих на крыше. Как понял? 032 принял. На крыше так на крыше. Меченый, советую выбираться из долины через южные ворота. Там как раз на кордон и выйдешь. Слышь, Бартела, подойди-ка, у меня деловое предложение. Вали отсюда, пока цел. Слушай меня внимательно, баклан. Ты слышал историю про Робина Гуда? Нет? А про Джорджа Справедливого? Вали отсюда, пока Так цел. вот, твои бабки пошли в пользу бедных. Вали Слушай отсюда, меня пока цел. внимательно, баклан. Ты слышал историю про Робина Гуда? Нет? А про Джорджа Справедливого? Вали Так вот, твои отсюда, пока бабки цел. пошли в пользу бедных. Забудь про них и вали отсюда. Попробуешь сунуться ко мне, накостыляем, мама не узнает. Вали отсюда, пока цел. Лошара.